Всем привет, дорогие зрители моего канала Фишманьяки. Друзья, сегодня я вам покажу такой узел, один замечательный, с помощью которого мы сможем связать вместе две лески или же два шнура, которые спокойно будут проходить через кольца нашего удилища. Друзья, для этого нам понадобятся две лески. В данном случае синий шнур будет являться основным моим шнуром, основной нашей леской, а зеленый шнур будет являться дополнительным шнуром. Друзья, отступив 10-12 сантиметров, формируем здесь небольшой узелок. Вот таким образом. Такая получилась у нас петелька. Узел этот мы не затягиваем. Берем наш основной шнур. Продеваем, друзья, в это с вами ушко. Вытягиваем его примерно 15-20 сантиметров. Так, вытянули. Вот так это у нас все выглядит. Друзья, далее в данном месте зажимаем пальцем. И нашим основным шнуром мы должны обмотать наш дополнительный шнур. Делаем 10 оборотов. Вот таким образом. Семь, восемь, девять, десять. Немножко это можно подтянуть. Так, друзья, вот так вот у нас получилось. Далее фиксируем в этом месте пальцем правой руки. И этим же нашим основным шнуром мы делаем обмотку в обратном направлении. Вот так вот оно получается. Зажали пальцем. Также 10 оборотов делаем. Немножко это сложнее. Друзья, смотрим, чтобы наша вот эта петелька не затянулась. Так, 3, 4, 5. Вот так вот у нас это получается, такая скруточка. 6. 7, 8, 9. Достаточно. Друзья, вот такая скрутка у нас с вами получилась. Теперь остаток нашего основного шнура мы пропускаем в наше ушко. Ушко немножко подзатянулось, но его еще видно. Пропустили. Вот так. И теперь, друзья, мы все потихоньку, обязательно увлажнив, затягиваем. Немножко подтянули вот два края лески. И дальше затягиваем. Два края лески немножко подтянули. Вот такой красивый узел у нас с вами получился. Друзья, два остатка лески мы обрезаем полностью под корень. Узел у нас никогда не развяжется. Обрезали под корень. Вот такой узел прекрасно у нас с вами получился. Данный узел называется морковка. Теперь вы сможете связать две лески или два шнура вместе. Друзья, всем спасибо за просмотр. Ставим палец вверх. Пока-пока.